Здравствуйте, меня зовут Ариносов Александр Сергеевич. Я являюсь тоже общественником. Сопредседателем являюсь общественной организации «Защитим природу». Сейчас мы находимся, получается, на площадке ООО «Ангара», где у них планируется, завезли технику и планируют начать вырубку леса. С указанной организацией мы получается, общины Юэнгели в прошлом году судились. К сожалению, мы суд проиграли, но там там немножечко есть, у них тоже юристы, как скажем, хорошие, потому что они увидели о том, что мы хотим подать исковое заявление. Нам вернули исковое заявление, и мы подали заявление после уже Ангары и Вудленда. Таким образом, они, как участники торгов, подали свои части, а мы со своими требованиями, получается, подали повторно. И требования были примерно одинаковые, поэтому нас объединили, и мы стали не истцами, а третьей стороной. Соответственно, ООО «Ангара», зная о том, что их исковые требования заранее не обоснованные, то есть они в любом случае, им будет отказано в удовлетворении искового заявления. Наши же требования по изменению условий и оснований для отмены, к сожалению, арбитражный суд отменил и отклонил наши требования. А наше основное требование заключалось в том, что при формировании двух вот этих участков, то есть на территории, в которой мы сейчас находимся, то есть здесь еще Алданским районом с 90-х годов создана УПТ, то есть охранная территория. И здесь же есть земли КМНС, то есть Хатыстыр, по-моему. И вот этот участок, он налагается на УПТ и налагается, получается, на участок КМНС. Аналогично также по Вудленду они налагаются на территории, которые принадлежат ООО, получается, Юэнгели. И это наложение составляет больше 40%. Таким образом, получается, при формировании указанных двух лесных участков не учитывалось мнение ни Хатыстыр, ни Юэнгели. Таким образом, получается, у нас КМНС, они остались без прав. То есть они узнали о том, что на их участках теперь будет вестись вырубка леса только фактически из новостей. И сейчас нам говорят о том, что вы должны были участвовать. Тут надо различать о том, что КМНС-то выделили для того, чтобы они здесь занимались охотой, а не рубили лес. Поэтому их интереса не было участвовать там, допустим, в получении данного лесного участка для проведения рубок. И мы считаем о том, что при наложении земельных участков необходимо учитывать мнение как, получается, КМНС, так и УПТ и других лесопользователей. И после этого формировать лесные участки. К сожалению, суд наши доводы не учел, но мы ссылались на практику о том, что даже в Иркутской области, Красноярском крае есть практика судебная о том, что у лесников высуживают ущерб, причиненный животному миру. А у нас, получается, КМНС как раз занимается охотой. То есть тут получается логическая нестыковка. Как, получается, само государство и прокуратура подает исковые заявления к лесникам, то есть к тем организациям, которые занимаются рубкой леса, о том, что они в результате рубки леса причиняют ущерб животному миру. И тут же нам говорят о том, что это два разных вида, которые не требуют согласования. Поэтому мы считаем о том, что здесь прямое нарушение. Притом права КМНС у нас закреплены в Конституции Российской Федерации, закреплены республиканским законом и закреплены в Конституции Республики Саха-Якутия. То есть, согласно вот этим требованиям нормативным, первое, что должно было сделать наша республиканская власть, это защищать права КМНС. И потом только уже заниматься инвестициями, привлечением дополнительных юридических лиц для освоения лесных участков. Мы считаем о том, что сначала должны были отменить, поговорить с общественностью, поговорить с КМНС и потом только сформировать земельные лесные участки, на которых бы свободно уже и спокойно занимались бы любые лесопользователи своей деятельностью.